Друзья, всем здравствуйте! Сегодня у нас очередной видеоролик, но это будет не мастер-класс, это будет информативный ролик, в котором я с вами поделюсь своим опытом, своими наработочками и поотвечаю на часто задаваемые вопросы. В частности, сегодня у нас будет ответ на вопрос, что такое древесная паста, она же древесная пульпа, где ее купить, как с ней работать, можно ли сделать самому. В общем, вот эти вопросы мы сегодня все затронем. Я сделала себе такой небольшой план, набросала, в общем-то, в тетрадке. И работать я буду по тетрадке, чтобы не отвлекаться на посторонние, и чтобы у нас видеоролик получился такой коротенький, небольшой, но, в общем-то, достаточно информативный и полезный. Итак, поехали. Значит, что такое древесная паста, она же древесная пульпа? Это масса, состоящая из древесной пыли, смол и каких-то химических элементов. Вот каких, ребят? Вот именно вот эти тонкости, из чего конкретно состоит? Кроме древесной пасты, кроме древесной пыли, больше состоящих, я не знаю, что туда добавляют. Это все держится в секрете. И я перелопатила кучу информации в интернете, ничего я не нашла. Что такое древесная пульпа, как она выглядит? Это такая масса, похожая на пластилин. Она легко лепится в руках, она легко принимает форму. Если вы закладываете, допустим, в молд ее, придавливаете, она тут же делает отпечаток всего того, что у вас находится в молде. То есть впуклости, выпуклости, рельефы, какие-то там рисуночки, все это сразу отпечатывается на пасте. Вытаскиваете, извлекаете, когда вы древесную пасту из молда, все на обратной стороне у вас прекрасненько сохраняется. Ничего не расплывается, все держится. Дальше. Паста самозатвердевающая, то есть ей не нужна никакая термическая обработка, никакой обжиг ей не нужен. Заложили в молд, вытащили. Если вам, допустим, не сейчас надо с ней работать, а там впрок вы готовите, то выложили свои сделанные какие-то элементы уже из молдов и древесной пасты на ровную поверхность и дали просушиться сутки. Через сутки будет жесткая. Вот. Значит, эта пульпа имеет очень характерный резкий запах ацетона. Поэтому работать с пульпой нужно либо на свежем воздухе, либо в хорошо проветриваемом помещении. И обязательно, ребятушки, в респираторе. У меня был такой не очень такой хороший, печальный, скажем, опыт, когда я первый раз приобрела пульпу и на радостях начала, думаю, наделаю впрок себе всяких заготовок и начала работать без респиратора. И, к сожалению, я сожгла себе слизистую. В общем-то, резкий запах вот этого ацетона все сжег. Вот. Поэтому работаем только в респираторе. И, в общем-то, либо с открытым окном, либо на свежем воздухе. Вот как-то так. Вот это, конечно, большой минус у древесной пасты. Ну, все остальное только плюсы. Очень хорошо окрашивается любыми лакокрасочными материалами. Будь то краски, будь то лаки, в общем-то, все хорошо ложится на пульпу. И все замечательно держится. Так, после окончательного высыхания, вот я вам уже сказала, сутки, да? Вот, смотрите, у меня тут заготовок, я тут наготовила себе впрок, у меня есть вот такие заготовки. Если, допустим, у вас что-то поломались, какие-то заготовочки, у вас много обломков там сохранилось, конечно, можно приклеить, если сломалось, склеить между собой. Но бывает так, что они поломались, и уже не найдешь, где там, какое окончание у декоративного элемента. Нет, сохранились какие-то обломки. Не нужно их выкидывать. Что мы с ними можем сделать? Можно взять такой вот контейнер какой-нибудь, да? Баночку, заложить туда целлофановый пакетик, расправить. И все наши эти обрезки, обломки заложить туда, в целлофанчик и в этот контейнер. Полить сверху ацетоном, закрыть целлофан и плотно закрыть крышкой. И дать постоять 3-4 дня. И, в общем, все эти наши обломочки, они растворятся и превратятся опять в одну единую массу, древесную пульпу. И с ней опять-таки можно работать. Значит, работать с древесной пастой можно сразу, как только вытащили из молда. Вытащили,
и можно сразу клеить. Но я обычно даю полежать буквально 5-10 минут, чтобы он обветрился немножко, и запах ушел, и чуть-чуть не совсем такой мягкий был, чуть-чуть хотя бы, чуть-чуть жесткости набрался. Вот потом я беру его и уже приклеиваю на поверхность, куда мне нужно. Так, если элемент из древесной пасты застыл, вот как в моем случае, да, то есть я делала впрок, и вот они у меня тут разные заготовочки. Вот со временем он где-то деформировался, видите, он должен быть ровный, он деформировался. Или мне надо приклеить его на какую-то фигурную поверхность. Что мы делаем? Эта ситуация легко разрешима. Мы помещаем наш декоративный элемент, вот такую заготовочку, либо в микроволновку на полминуточки, либо в духовку разогретую на минуточку. Все это, он прогревается, молот, и становится мягкий, его можно гнуть. При этом никакие вот эти вот свою рельефную поверхность он не теряет. То есть все вот эти вот наши вот выбоинки, впуклости и выпуклости, все рельефики, они все сохраняются. И его можно гнуть. Вот. Либо пряменько, как в моем случае, вот надо выпрямить. Я его разогрела, положила напрямую на ровную поверхность, расправила все, и он будет ровненький. Ребят, следующий вопрос. Можно ли сделать древесную пасту своими руками? Можно, но не нужно. Ну, это я опять-таки делюсь своим опытом. Я тоже пробовала. В интернете масса всяких способов. Значит, древесную пыль добавляем туда, там и шпаклевку добавляют, и желатин добавляют, и клей добавляют. Ну, в общем-то, изобретают велосипед, но у меня, например, опыт был печальный. Вы, конечно, можете сами попробовать. Ну, просто не попробовавши не узнаешь. Я попробовала и узнала. То есть разница между оригиналом, пастой вот этой древесной, и то, что мы там готовим сами, колоссальная разница. Паста, сделанная своими руками, она не будет обладать всеми теми качествами, которыми обладает оригинал. Вот так вот. То есть оттиски из самодельной пасты, они не будут такими рельефными, они не будут такими четкими. Какой-то рельеф получится, но это будет такой корявенький какой-то, вот, в общем-то, неточный, нечеткий. Ну, как вариант, если, ну, нет возможности вообще ее купить, да, можете попробовать. Вот. А так, я думаю, что приобрести, ну, нет никаких проблем. То есть она же высылается и по России, я думаю, за границей тоже она есть. Вот. Тут я вам ответила на ваш вопрос. Я бы не рекомендовала. Если есть возможность купить оригинал, то лучше купить оригинал. Дальше поехали. Где купить эту древесную пасту? Я покупаю у производителей. И покупаю я оптом. Не продают они, к сожалению, в розницу. Сейчас покажу. Покупаю я вот в таких контейнерах по 25 килограмм. Меньше не продают. Ну, так как я много работаю с ним, мне, в общем-то, такие и нужны. Вот. Если забить в поисковике в интернете «купить древесную пульпу», вам выйдет масса вариантов и, в общем-то, с разной массой продаж. То есть от 400 грамм и выше вы можете купить. Конечно, цена будет там подороже, но не критично. Не критично абсолютно. Поэтому, кому не нужен такой большой объем, забивайте в поисковике и, в общем-то, смотрите, какой объем вам нужен. И смотрите по доставке, по цене, конечно, уже там сами. Как работать с древесной пастой. Вот сейчас буду показывать. Так, ну вот смотрите. Взяла молот. Можно, конечно, его и, в общем-то, ничем не обрабатывать. Но я обрабатываю иногда, чтобы не липло. Когда очень много используешь, часто молот, иногда начинает прилипать древесная паста. Ну, наверное, то, что в пасте находятся какие-то вот химикаты, оно немножечко, может, подразъедает наш силикон. Не знаю. Ну, в общем, бывает, что прилипает. Поэтому я беру в автомобильных магазинах вот такую вот силиконовую смазочку. Ну, такую там
Еще у меня есть вот такая вот. Какая есть силиконовая смазка, такую беру. В автомобильных магазинах я беру. Где для автомобилей все запчасти. Вот, значит, чуть пробрызгиваю. Вот. Затем открываю контейнер. Вот смотрите, я, чтобы для удобства, вот выкладываю из большого контейнера вот такие маленькие. Вот начинаю работать, из большого выложила в маленький контейнер, в целлофанчик. И, в общем-то, чтобы не лазить в большой и не заветривать пасту в большом контейнере. Вот. Беру кусочек, отщепляю. Тут же закрываю все это. Вот. Видите, вот она мягенькая такая, вот как пластилин. Если я делаю длинненький такой молд, вот я колбасочку раскатываю, закладываю вот сюда и пальчиками вот так вот разминаю. Вот так вот. Можно там, я покажу вам сейчас несколько способов. И потом вот у кого-то есть скалочка, я вот прям вот баллончиком вот этим вот прокатываю. Вот так вот. Все прокатываю. Излишки потом вот так прям удаляю. Подправляю все. Вот так. Видно вам, не видно? И затем вытаскиваю. Вытаскиваю таким образом. Чуть-чуть, видите, силиконовые молды, они чем удобнее можно гнуть. Вот, выгибаю и потихонечку достаю. Вот. А от силиконовой смазки он очень легко достается. И вот что у нас получается. Видите, весь рельеф приняла древесная паста. Вот он, четкий, хороший. Из самодельного такое не получится. Подобие что-то будет, но все будет нечетко. Вот. Значит, сделала, тут же нанесла клей, если мне нужно, и приклеила. Я уберу, а то заветривается, становится жестче, жестче со временем. В общем, поэтому сразу уберу все это дело. Вот я вам показала. То есть извлекла отсюда элемент и потом приклеиваю. Ну вот у меня сейчас вот такой вот момент гель. И вот такой вот момент резиновый. Вот такие два клея. Еще есть момент кристалл. Разницы нет. Ну вот что-то из серии моментов. Это самое, нанесла клей с обратной стороны и все это приклеиваю на поверхность, которую мне нужно. Вот так вот я работаю с древесной пастой. Еще знаете что? Это вот я прошлась скалочкой. Это у нас заводские молды. Но молды можно, ребят, делать и своими руками. Вот у меня вот такой вот молдик я сделала. Был вот такой вот элементик. Я из него сделала вот такую заготовочку. От того, что силикон очень тоненький, тут поэкономила я. Это первые мои работы, пробовала я. Я сделала кожух вот такой вот. Закладываю в кожух. Так, и вот как работать с такими самодельными силиконовыми молдами и древесной пастой. Сейчас покажу. Тут уже, ну, как бы не прокатаешь, потому что в отличие от заводского, видите, есть оконцовочка, вот она, бордюрчики, вот такие вот, об которые мы можем, как говорится, вот так вот нажимаем пальчиками и все убираем излишки. В самодельных молдах этого нету. Вот. Поэтому работаю я с самодельными молдами так. Я, в общем, взяла кусочек древесной пасты и вот так вот понемножечку пальчиками закладываю. Сейчас покажу вам.
поправляю. Заложили. Заложили. Теперь вытаскиваем. Вот что у нас получилось. Видите, ну тут я поубираю потом излишки. Так на скоренькую руку вам показала, что вот наш оригинал, вот наш элементик из самодельного молда. Вот. О самодельных молдах мы с вами поговорим, и я расскажу вам на следующем мастер-классе, на следующем ролике, в следующем ролике буду рассказывать вам, показывать, как можно своими руками поэкономить и сделать силиконовые молды самим. Ну что, ребят, все, на этом все. Все, что знала, поделилась. Может быть, что-то забыла. Спрашивайте в комментариях, обязательно отвечу, потому что на все сразу все охватить невозможно. То есть по мере поступления вопросов вы пишите в комментариях, я обязательно буду отвечать. Вот. Если вам был полезен мой видеоролик, если он вам понравился, не забывайте пальчик вверх. Подписывайтесь на канал. Следующий урок у нас с вами будет по изготовлению своими ручками силиконовых молдов. Как поэкономить, потому что, жидкий силикон, из чего делаются вот такие вот заводские эти молды, он, конечно же, не дешевый, скажем так, да. Но голь на выдумке хитра. Мы нашли выход из положения, и я с вами обязательно поделюсь этим выходом. А я буду с вами прощаться. Всего доброго, и увидимся с вами на следующем видеоролике.